спешу, я стихов не пишу, мне собрать бы слова воедино, что хоть себе самому объяснить почему, замыкаясь взгляд в вода, я не пойму ничего и себя самого. Но все впереди. Я не забуду тебя никогда, никогда. Мир удивителен, но Ира, он написан давно мудрецами иных поколений. Я немало читал, но счастливее не стал и храню свой диплом под стеклом. Но назначение иных неподвластных умов повседневных вещей и явлений мне не дано описать ни при помощи слов. Лабиринтах наук, непредвиденный крюк, совершу на грани, натыкаясь. Но перечту мудрецов, и в конце-то концов одолею шинель ему. Но отчего иногда ни с того ни с сего так искрят провода? Я, очевидно, уже никогда, никогда не пойму. Я никуда не спешу, я рукой не машу, я к разлукам привык, утра вновь улетит самолет. Пароход уплывет, и года потеку, как вода. Но с мудрецами в разрез, все многом назло, вопреки все конце квадрата. Я не забуду тебя. Я же не зря тебя позвал. Он просто тут стиховолку поет.